Смотрите, что у меня в руках. Это уже ставший легендарным ПП-91 Кедр. Естественно, от фирмы-производителя Strike Arms. Да, ребята заморочились и решили сделать первую российскую ППшку, скажем так, с третьим гирбоксом, что в целом достойно уважения. Да, если вы не знали, тут стоит третий гир. Быстренько по плюсам. Штампованная сталь, малые габариты этой штуки. Также есть возможность установить различные модули, например, глушитель, фонарик или ЛЦУ. Поэтому эта штука подойдет, наверное, не только снайперам и как вторичка, а подойдет в целом кому угодно, даже как основа, если туда вложить грамотно тюнинга. Их, кстати, недавно завезли в магазин AV Tactical, поэтому вы можете прийти их и пощупать прямо на месте.